Мы едем. Там с мамой едем. Что сидела? Не мутись. И раз там песни поет. Как глупый мальчик, я скажу, люблю. Давай. Ура! Погоди, помотаемся. Грибы никакие не соберем, да? Нет, Хоть помотаемся. Открывай багажник. Они есть вообще по Холодно. А я... Какой в лесу шалаш. Малолетка, малолетка. Глянь, уже пол-литра. А, я говорю, прям вот тут. Раз. А он серый. Да, да он, как видно, наступил, что ли, на него. В одном месте прям. И снег, и грибы, и дятлы. Ой, какие красотульки. Какие красотулишные. Прелесть какая.